Мой друг, не бойся. Прошу, поближе подойди. Коль ты замерз, ты мною укройся. Ты голоден. Меня возьми. Не откажу тебе ни в чем. Я изобилие фонтан. Ты что-то слышал обо мне? Позволь представиться. Соблазн. Лицо твое мне кажется знакомым. Знаком речей настырный шепоток. Он раз за разом сталкивает в ум. По пальцам бьет, чтоб выбраться не мог. А там... На самом дне, в чаду и дыме, раскаяние мне рогом рвет душу. Запретный плод манящим сотворили, но в этот раз в узде себя сдержу. Ну так сдержи, и страсть, и похоть, и желание в тисках попробуй удержи, когда чувства встают над сознанием, а эти чувства голодны. Они меня и сотворили. Но как сдержать мне похоть рвется в сны? Я зову плоти противостоять не в силах. Глотаю день за днем страстей коктейль. Часть искушения не касаться взглядом. И все ж настырных мыслей суховей прельщает в миг, когда не надо. Коль ты противиться не в силе, живи грешно, беспечно, праздно. Нет праведности в этом мире. Сорви сладкое яблоко соблазна. Мне это яблоко на вкус знакомо. Его манящий тонкий аромат зовет попрать моральные законы. Сулит безумных наслаждений град. Скорей ныряй в пучину наслаждений. Никто не знает, есть ли сад Эдем. Не слышу я конкретных предложений. Что предоставить ты сумеешь мне? Скажи, что хочешь, я исполню. Я не могу решить, что я хочу. Я подскажу. Ты только сердце мной наполни. Наполню. Только цену уточню. Цена? Лишь только твоя совесть. Она не даст тебе спокойно жить. В твоих словах к сомнению повод есть. Без совести как душу сохранить? Зачем душа, когда есть тело? Душа и совесть не могут веселиться. Переживания, думы, кибло это дело. С удовольствием лишь плоть поможет слиться. Коль твоему последую совету, как выгоду я ощутить смогу? Запретный плод манит своим запретом. А без него не нужен никому. Зачем кому-то нужным быть? Никто не даст тебе и части того, что я способен предложить. Вина и женщин, злато, власти. Ведь ты прекрасный человек, и ты достоин наслаждения. Желаешь ты, чтоб свой я кончил век в хмельном чаду, укрыт порока тенью? Но разве в час исполненной работы не радостью поют людей сердца? Уже ли несчастье, детские заботы для матери, да даже для отца? Отцовство радости? Опомнись! И как такое в голову пришло? Ты так потратишь свою молодость, тебе ее не возвернет никто. И хватит взвешивать решения, отдайся похоти и страсти. Жизнь этой игры! В наслаждение я покажу тебе земное счастье. Отдаться значит похоти и страсти, и в 50 прохожих слушать смех. Еще ни разу не признался в счастье, в своих грехах погрязший человек. Ты отрицаешь радости благие, взамен сулишь распутниц и вина. Не подойдут условия такие, не соглашусь. Изыди, сатана! Спасибо.